А голубой? Здравствуйте. Да, У голубой. меня нос замерз. Да, я вижу. Да, голубой. Что-то вот сходил Да. сегодня к лору. Да. Мне- Голубой. Меня сказали Мгм. идти вот сюда. Голубой Я костерок. пошел вот сюда сегодня. Что вы И вообще? вот не знаю, Ладно, успокойтесь. поможет, не поможет. Не знаю, сомневаюсь. Не знаю. Итак, голубой костерок, и у нас сегодня в Вот. гостях археолог. Я хотел, короче, Археолог Денин. я хотел узнать, а тут врачи вообще есть? Археолог Денин, успокойтесь. Итак, Нет, скажите, да. пожалуйста, археолог Денин. Я когда Да. вот ходил в Африку, Археолог Денин. то мы ходили Успокойтесь. вместе с Петей Васечкиным, Археолог Денин. и у нас была вода хоть. И мы, короче, с Петей Васечкиным нашли песок. Ну, Воды не было. да. Итак, у нас в гостях археолог Денин на голубом костерке. А вопрос у нас такой, как вы додумываетесь отправляться в экспедицию? Как вообще, что на вас находит вообще, как вы до этого как приходите? говорится, вот бывает как бы все спонтанно. Либо я, либо Петя Васечкин в итоге. Он мне в звонит паре по работаете, да? телефону 03815. Понятно, ваше... 03815, запомните мой номер телефона, если что хотите, это звоните. Ну да. 03815, повторяю еще Так, раз. понятно. И все, мы едем в экспедицию. Ну, И, просто- короче, Ничего себе вы даете. И мы начинаем. Выкидываете. И мы начинаем. Товарищ археолог. Археолог Денин. Тихо! А! Исследовать почву. Плохо! Так, хорошо. А вы, ладно, И понятно. вот. Что- Я что? еще не так говорил. Ну и чего? Когда мы нос начинаем, отрастили. мы все-таки когда начинаем исследовать почву, А, вы почву исследуете? да, в Так. Африке, Археолог Денин. Так. начинаем копать яму Зачем? на всякий случай. Пригодится. Пусть будет. Да. Чем совсем ничего. Походу Да? сегодня она нам Так, пригодится. понятно. И вопрос следующий. А в экспедициях ваших что вы ищете там? Мы, во-первых, когда роем яму, Так. мы в это же время ищем ископаемое. Какое? Вот именно то, которое никто найти не может. М, Это браслеты Тутанхамона, которые он лично носил на руках. Вот браслеты Тутанхамона, и мы ищем. Так, понятно. А зачем вам это нужно? Вот скажите, археолог. Вот я бы хотел вот лично вот про эти браслеты рассказать, потому что когда мы браслеты нашли все-таки, Так. умер Георгий, блядь. Георгий, вы... Да, случайно умер, он шел и умер. Усы у вас, конечно, отличные. Георгий шел просто и умер, блядь. Случайно вообще, блядь.